Ну и, честно говоря, я надеюсь, что не придется ничего здесь ремонтировать. Мотор у нас был в водичке, работал. Даже вот еще вода осталась. Здесь оплавлений по корпусу нету. Никаких отклонений я глобальных не вижу. Для того, чтобы пока чисто визуально требовалось бы корпус помпы менять. И попробуем сейчас это снять. Вот так вот. Так, с учетом года выпуска мотора, я вижу, что, скорее всего, стакан меняли. Теперь наша крыльчатка, которую необходимо заменить, потому что она вот в такой вот форме. Как мы понимаем, у нас одна из лопастей смотрела в обратную сторону по работе, задубевшее все. На такой крыльчатке нельзя ходить, судя по стакану, который здесь уже заменили. Что-то сюда поставили на скорую руку для того, чтобы продать. Шпоночка у нас здесь сидит мертвая. Сейчас будем выковыривать ее. Единственный способ ее аккуратненько достать. Действительно, шпонка выглядит немножко странно. Очень странно. Попробуем ее сюда установить. Она туда только под забивку идет. Еще какой-то очередной новый каламбур. И причем здесь сняты фаски. Видимо, возможно, терялась эта вещь, как шпонка. Видно даже по наружной части, по лицевой части по шпонке, что по ней стучали молотком, чтобы ее забить, а здесь каким-то образом напильником сняли фаски. Так, основание помпы. Почему-то оно гнутое. Я попробую, конечно, это тихонечко вывести в прямую линию, но она у нас кривая. У нас центр просажен вниз. А у нас, друзья, есть проблема. Металлизированную часть сальника жрет выступом вала, на котором находится подшипник. Причем подшипник у нас конусный. Ну, все как положено. Итак, у нас неправильная установка сальников тем человеком, который это менял. Очень на это похоже. Вот это металлическое кольцо, блестящее, которое вы видите, это говорит о том, что сальники просажены больше, чем надо. Их нужно приподнимать парой. Соответственно, сальники пойдут под замену 100%. Вал у нас похожий на ямаховский, родной. Пока похожий на ямаховский, родной. Но редуктор мне придется все-таки вскрывать и проверять, что внутри. Раз полезли такие чудеса, значит здесь кто-то что-то колхозил. 65W. Уж это точно оригинальная вещь. Повреждений на концевике штока передач очень много. Он даже загнут. Какие-то удары от молотка. Да, видимо, Yamaha поимела в этом плане какие-то рукоблудства по вмешательству. И почему меняли сальники в таком паршивом состоянии? Потому что у нас верхний подшипник со следами ржавчины уже по обойме. Всего лишь мотор-то привезли для обслуживания. Просто на бэушный рынок купили мотор, говорит, приведи в порядок, посмотри чего как. И, ну, там поменяй крыльчатку.
Это стандартная процедура, это нормально. Вот то, что вот сейчас вы видите, это нормально для вторичного рынка. Поэтому вы, когда приобретаете бэушку, вы имеете в виду, что одной заменой масла вы не ограничитесь, особенно если это грамотно и правильно смотреть. Что тут можно сказать? Новый хозяин, держи кошель пошире, потому что сюда мы будем ставить толковое, грамотное, перебирать все и приводить в полный нормальный функционал. Гайку я открутил, сейчас выведу вал приводной. Тут же его вытираем. Сразу видно, что у нас была вода. Все. Подшипник у нас в ржавчине по сепаратору. Вроде накаток нету. Но редуктор знает, что такое водичка. Это видно по всем, так скажем, показателям. Здесь задиров нету, хотя нет, вот небольшой задирчик есть. Что-то сюда попало на подшипнике, начало натаскивать. Я надеюсь, видно, вот это как раз полоса. Вот ноготь за нее цепляется очень сильно. Значит, игольчатый подшипничек придется менять, а здесь полировать. Я не знаю, будет вам это видно или нет, это вообще это надо отмывать, садиться, смотреть, но тут и так по факту ясно, что ржавчина и какие-то твердые частицы, которые сюда попадали. Есть ржавление на обойме наружной, ну и там еще, короче, это все извлекать. Но игольчатый подшипник в любом случае, судя по валу, надо менять. Вот наш поясок, за который цепляется ноготь. Значит, еще игольчатый подшипник, который здесь установлен, его тоже под замену и вал полировать. Хотя, ну, хотя бы хоть как-то. То есть, я так понимаю, что хлипкая пружина, которая привела к тому, что возможно, после удара разломила храповик. Кстати, на храповике видны следы удара по заходной части. Либо поломала шестерни. Пружинка тоже подзаржавевшая. Надеюсь, вам все хорошо видно. Пружинка ржавая. Нахлебался данный моторчик у нас хорошо, точнее редуктор. Есть следы выработки именно по хвостовику гребного вала. По сути, это работать, конечно, будет. Вот, но это подводит к той мысли, что, возможно, это менялось. Возможно, это менялось. Даже затрудняюсь сказать, чье это Yamaha это или нет. Пока затрудняюсь. То, что она по шлицам совпадает, это очень хорошо. Но есть следы ударов, что переднего, что заднего хода. Вот так вот. Значит, мотор работал неправильно, некорректно на оборотах и были удары. Были удары при включении. Здесь даже вот выбило ступеньку, закатало угол и появились нижние заусенцы. А вот это, друзья, это сопли. Настоящие сопли, которые приводят нам к внутреннему взрыву. Так, опорное кольцо. Без колоссальной выработки, значит, работало все нормально, правильно. Подшипник имеет дробление, он не менялся.
Это мы еще шестерню снимем, посмотрим. Шестерня вся в заусенцах. Она перемолола через себя кучу металлических частей. Так, шестерня у нас Original 61N29. Здесь какие-то следы непонятные. Но это все мыть, это оптимальнее бы, хотя бы чисто протереть. Здесь видны следы проворота. Возможно, шестерню прокручивала в подшипнике, который заклинило. Но подшипничек, он по сепаратору весь ржавый. Так что стопроцентная и сальнички замена, игольчатый, шариковый под замену 61N0. Здесь выбито, точнее после отливки отлито. Это у нас ямаховский выхлопной стакан. Да, тут тоже следы ржавчины и риски по выработке, по накатке. Что-то металлическое сюда попало. 61N17. По крайней мере, уже две шестерни у нас, которые ямаховские. С повреждениями от ударов по зубчикам. И что я здесь достаю? Вот так вот. И вот он, кусок стружки. По всем половым признакам у нас был взрыв внутри редуктора. Что-то сломалось, куски стружки у нас присутствуют. Поэтому редуктор в полную переборку с ремонтом и заменой. Я думаю, что в этом случае вряд ли вам кто-нибудь когда-нибудь вот так вот, когда вы покупаете мотор, неважно какой, кто-то вам расскажет и покажет все эти последствия. Поэтому, когда многие заказывают диагностику техники без разборки, да, это стоит небольших денег, но диагностика с разборкой показывает о том, что да там был бабах, крупный бабах, я надеюсь видно, там взорвалось все. Поэтому поменяли, до конца не вычистили, не вымыли и продали, что есть. Ух. Ну что я могу сказать? Классно, очень классно. Но судя по... Не знаю, будет видно, не будет видно. Судя по вот этой вот части, где у нас здесь аж куска внутри корпуса нету. Что вот здесь вот есть уже на палец ощущаемый бугор. А здесь даже вот сломан кусок, потому что это выдавлен корпус. Здесь бугор выдавлен, пластиковая решетка сломана, здесь сломана. Да, это могут быть следы установки, а вот здесь вот как раз изнутри выдавлен корпус и здесь выдавлен. Это говорит о том, что у нас был взрыв именно по храповой муфте. Вот она, виновница торжества вот такого вот взрыва. Скорее всего, владелец либо ударился винтом обо что-то, потому что, похоже, это у нас оригинальный вал. Судя по мелким структурам выбивки от металлических кусочков, которые сюда попадали, это родной оригинальный вал. А вот храповую муфту разорвало. И храповую муфту рвет по двум причинам. Первая причина — это реально удар о подводное препятствие грибным винтом. И второе — это вот такая вот сопливая пружинка. Выскакивает штифт, который упирается, рвет храповик. Либо, как многие писали и говорили, что храповики идут перекаленные и их ломает. Я думаю, достаточно для понимания того, что человек купил бэушное в полуубитом состоянии по редуктору.